Королевским пингвинам, живущим в зоопарке города Цинциннати, штат Огайо, разрешили прогуляться, когда в заведении возобновили проведение знаменитых парадов животных. Пингвинам позволили находиться среди посетителей зоопарка и свободно гулять. Однако гости при этом соблюдали социальную дистанцию как от пингвинов, так и друг от друга. Смотрители зоопарка устраивают подобные парады только по выходным и праздничным понедельникам при температуре воздуха ниже 10 градусов по Цельсию. Всем королевским пингвинам дали имена, соответствующие знаменитым людям, в чьих именах присутствует слово «кинг». Так, участие в параде приняли Мартин Лютер Кинг, карета Скотт Кинг, Би-Би Кинг и Ларри Кинг. So first up right here with the green band is BB, for BB King. Next with the blue band is Larry, for Larry King. Then we have purple for Martin Luther King, Luther. And in the following up in the back is Corinne.